Чи потрібно громадянам дати дозвіл на володіння оружием. Я считаю, что владение оружия э, должно быть в Украине, потому что оружия на сегодняшний день очень много, и как минимум необходимо лег легализовать. Э, дозвіл на яку зброю потрібно дати? Это должен, должно быть разрешение на короткоствольное неавтоматическое оружие. Это может стать причиной массовых безладів в Украине? какая разница, будет ли э, разрешение у человека или не будет. Он может его использовать и так в любой момент. Количество оружия от этого не меняется. Просто будет оружие легальное, либо нелегальное. Ну, короткоствольное оружие должно быть использовано для самозащиты, э, либо стрелять в тирах. С какого века можно носить оружие? С полнолетия. Я считаю, что 21 год это нормальный возраст для того, чтобы человек понимал, как правильно использовать оружие. Для того, чтобы получить разрешение на оружие, необходимо пройти психиатрическую экспертизу, необходимо научиться, как правильно владеть оружием, потому что человек, который не научился, как правильно владеть оружием, он может натворить беды. Сейчас без такого закона, возможно, это сделать. В данном виде закон не позволяет основной массе людей даже приблизиться к владению огнестрельным оружием.